Доброго, по справжньому зимового ранку вам бажаємо друзі. Ви дивитесь програму ранок надії. А в студії з вами сьогодні будуть Нелі та Марта. В історичному календарі я розповім вам, які ж визначні події відбулися в історії людства саме цього дня. А від гості нашої студії ви отримаєте конкретні поради щодо того, як боротися із впертістю дитини. Дочекайтеся наразі історичний календар. 25 січня 1533 року король Англії Генрік VIII, одружений з Катериною Арагонською, взяв таємний шлюб з вагітною від нього Анною Болейн. У травні Томас Кранмер, архієпископ Кентенберійський, оголосив шлюб з Катериною Арагонською, котра не змогла народити Генріху сина недійсним. А шлюб з Анною Болейн законним. За це і Томас Кранмер, і Генріх, восьмий були відлучені папою Климентом VII від церкви, що стало початком розриву англіканської церкви з Римом. Та Анна, як і Катерина, народила дочку після Анни. У Генріха було ще чотири дружини, та тільки одна змогла народити йому сина. Також цього дня, але вже 1627 року, народився Роберт Бойль, відомий британський хімік, фізик і богослов. Учений відкрив закон Бойля Маріота про залежність об'єму газу від. Тиску досліджував теплові, електричні й акустичні явища. Будучи матеріалістом, намагався примирити науку з релігією. Тож у своєму заповіті він відділив велику суму для проведення спеціальних конференцій за підтримку християнства та протестантизму, дослідуючи природу та всесвіт, Бойль зробив такий висновок: краса і впорядкованість небесних тіл, досконалість рослин та інших. Інші прояви природи приводять неопередженого дослідника до висновку про існування вищого, могутнього, праведного і благого творця. Також цього дня, але вже 1857 року, вперше під час вінчення був виконаний весільний марш відомого композитора Якоба Людвіга Фелікса Мендельсона. Це одна з найбільш поширених у світі весель, весільних композицій. Хоча твір був написаний для комедії Шекспіра Сон у літню ніч та справжню популярність марш набув після того, як пролунав на весіллі принцеси Вікторії і крон принца пруського Фрідріха насправді музика вперше була створена на небесах, і Бог по своїй милості подарував цей дар людині. Та хотілося б, щоб музика завжди прославляла того, хто нам її подарував. На цього огляд історичних подій я завершую. Передаю Марта, тобі слово. Дякую, Нелі, за таку цікаву інформацію. А про те, що зробити з впертою дитиною, ми поговоримо з нашою гостею. Наразі шклянка води. Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Ми дуже раді, що сьогодні зранку ви приєдналися до нас. Сьогодні для вас працюють Віталій та Світлана. Світлано, знаєш, останнім часом мені досить часто кидається в очі реклама. І там говориться про метаболізм, про його прискорення, підвищення та поліпшення, про ефективне виведення метаболічних шлаків, ну і тому подібне. Чесно кажучи, не зовсім розумію, про що йде саме мова. Пам'ятаю, що ще в школі щось говорили про цей термін, але хотілося б дізнатися про нього більше. Почнемо з того, що сам термін метаболізм з грецької в перекладі означає обмін речовин. Це сукупність хімічних. Реакцій необхідних для підтримки життя. Якщо говорити детальніше, то метаболізм являє собою різноманітні перетворення білків, жирів та вуглеводів, які відбудовуються в живому організмі і тісно пов'язані зі збереженням та витратами енергії. Ти сказала, що метаболізм це обмін речовин, тобто ми не лише накопичуємо на енергію, але й віддаємо так. Саме так. Метаболізм включає в себе два обов'язкових компоненти катаболізм, тобто реакції, в яких органічні речовини руйнуються з вивільненням енергії, і анаболізм, тобто реакції синтезу біологічних молекул, в яких енергія споживається. Зрозуміло. Виходить так, що наш організм постійно перебудовується. А від чого залежить швидкість таких перебудов? І чи у всіх людей метаболізм відбувається однаково? Ні, ти знаєш, все ж таки певні відмінності існують. Одним з чинників, що впливає на метаболізм, є маса тіла, а точніше м'язів. Чим вона більша, тим швидше проходить обмін речовин. Як доказ цього, можу навести той факт, що у чоловіків обмінні процеси відбуваються на 20% швидше, ніж у жінок. Окрім маси м'язів, на метаболізм також впливають спадковість і рівень гормонів у крові. Наприклад, у людей, що мають знижену функцію щитовидної залози, об обмін речовин, а саме катаболізм, проходить повільніше. Тому у них може спостерігати збільшення маси тіла. І навпаки, якщо функція залози підвищена, то зростають процеси розладу і маса тіла зменшується. Світлана, я тут знайшов інформацію про те, що з віком швидкість обміну речовин сповільнюється. І однією з причин цього є зменшення рухової активності. Отже, щоб зберегти здоров'я, бадьорість, нормальну масу тіла та прискорити метаболізм, необхідно вести активний здоровий спосіб життя. Тому дивіться, що ранку Води. І прислухайтеся до наших порад. До зустрічі завтра! Побачимось! Як боротися з впертістю дитини? Запитує мама. Як зламати її? Мій хлопчик пише в одному з листів батько: якщо впреться в чомусь, то його не зрушиш з місця ні ласкою, ні погрозами. Що порадити батькам в цій ситуації? У цьому нам допоможе гість нашої студії Лідія Дмитрівна Нейкурс. Доброго ранку доброго, доброго ранку, ранку зразу розпочнемо з такого запитання: чому дитина проявляє впертість? Можливо, вона якийсь меседж хоче послати батькам. Это вообще очень глубокая тема упрямства ребенка, и в, в корне этого упрямства может быть разные причины. И поэтому первое, что нужно сделать при первом проявлении упрямства, разобраться в этом, откуда идут корни, да, что и, там такое, может быть а что может быть причиной упрямства? Первое, у ребенка есть другое мнение о котором не подозревает мама и папа, ребенок еще пока не умеет выразить это мнение. он выражает его только протестом и э, родители воспринимают поведение ребенка как непослушание и упрямство. это первое. второе э, в чем может быть упрямство ребенок чем-то испуган, но не может этого объяснить. И он туда не хочет идти и упирается руками и ногами, я не хочу. И вот это вот упрямство, мама его тянет, а он не хочу, не пойди. У него есть какая-то причина там. Он перед этим там был или видел, или испугался очень. И вот это является причиной его упрямства. То есть... Если мы можем долго говорить об этих причинах, но первое, что необходимо узнать причину упрямства. Ребенок просто так ни из того, ни с сего. Никогда этого делать не будет. Но есть еще одна причина, очень важная, на которую я хочу обратить внимание. Иногда ребенок настаивает на своем, чтобы узнать, до какой границы можно дойти в своих отношениях с родителями. Вот такая картина. Очень часто мамы рассказывают такую картину. Ребенок сидит в другой комнате, мама в кухне. Она его зовет, там, «Сашенька, иди сюда». Никакого ответа нет. Она повышает голос. Сашенька, иди сюда. Ребенок не реагирует. Вот так получается у нас и папа, и мама потом объясняют ситуацию. Я ему говорю 10 раз, иди сюда, и у полное непослушание. Ребенок упрямо стоит на своем. Вот я и объясняю эту ситуацию. Если вы уже 10 раз приучили ребенка, что вы будете его звать 10, раз, 10 раз, так он и отсчитывает свои 10 раз. Причем у него еще психологическая реакция на тон матери. Мама сначала вот в таком тоне говорит, значит, она еще четыре раза позовет. А вот когда у нее металл появился там, они очень хорошие психологи, чувствительные психологи. И они, да, а они уже слышат этот металл. Он С тогда, ты. да, оставляет все. Причем реагирует очень, э, мама чем больше возбуждена, тем более спокойно реагирует ребенок. А мама еще больше Да, он приходит и говорит, ты что хотела? На, на десятый раз. Вот это вот, э, мы считаем, что это послушание и у упрямство ребенка и вы не можете ни первым, ни вторым, ни третьим разом дозваться до, до его души, достучаться до этого ребенка причем очень интересный другой вариант как только папа один раз сказал иди сюда ребенок мгновенно оставляет все и идет а к папе. Так? а вот потому что он уже изучил Папа второй Один раз, раз не повторяет. Говорить. Мама повторяет пять раз, и поэтому он придет к маме на пятый раз. То есть кто установил вот эти э, границы упрямства, где можно настоять на своем? Родители, своим отношением, своим поведением сделали все, чтобы ребенок к маме приходил на пятый раз, к папе на первый. Лидия Дмитриевна, а как распознать роз... впертість, и когда людина, дитина хочет свою думку отстоять? А батьки думают, что она вперта. Как разрезны ты Но это вообще-то несложно делать. Дело в том, что когда ребенок начинает проявлять вот это свое мнение, это все равно свое мнение, он думает иначе и, стоит на, на этом иначе. И все, и он не хочет принимать точку зрения папы или мамы. В первую очередь, чего не хватает родителям, это терпение и времени для собеседования. Для диалога, так? Да. Uh -huh. Вот то, что необходимо, при это условия для того, чтобы понять мнение ребенка. Или это просто он хочет испытать расстояние, или он имеет для этого основание какое-то, для своего такого упрямого мнения. Для этого надо, успокоившись, не проявляя эмоций никаких особенных, особенно отрицательных, не кричать на ребенка, спокойно сесть и спросить ребенка, почему он так или иначе думает. И вы знаете, знаете, когда первый раз начинаешь говорить, первый раз, ребенок начинает эмоционально рассказывать, что там плохо, я туда не хочу, мне это не нравится, или его там обижали, или что-то. И поэтому он уперто не хочет туда идти. Для него, у него есть основания. До этого основания надо дойти. А для этого надо терпение и время. Чего сейчас не хватает во время воспитания детей родителям? Чего не хватает? Терпения и времени. Каждый ребенок не будет упрямым, если родители уделяют каждому ребенку, каждому ребенку, допустим, там четверо детей, каждому из четырех детей время, чтобы собеседование провести хотя бы один раз в два дня. Это хотя бы. А нормальные родители, которые воспитывают хороших послушных детей, собеседование с ними проводят хотя бы по 10-15 минут в день каждый день. Ведет мадемуазель, як це співбесіда з с Так на якому рівні довіри повинна бути ця розмова? Запитати, як тебе справи в школе и да. все. Это, так, и а, это. А, далее, далее. а дальше мы увидим из того, что мы получим. Например, нам нужно узнать, какую информацию сегодня получил ребенок. Если он гулял угу. во дворе, вы знаете, какую сомнительную информацию так. он мог там получить. Если папа и мама его не спрашивают, он сохраняет эту информацию. Угу. А если папа и мама ведут это собеседование с ним и спрашивают, а вот тут, да, мама, а ты знаешь, что он мне сказал, а он мне вот это сказал, ребенок привык уже выдавать все, что он угу. получил в детском садике, в школе, угу. где бы он ни был. И когда он это делает, мы тогда, соответственно, эта информация... Можем делать коррекцию. То есть объяснить ребенку толком, что же из того, что он получил хорошо, а что плохо. Вот об этом нужно ребенку говорить обязательно, что хорошо и что плохо. Еще Маяковский об этом говорил сколько. Целую поэму написал, для что, детей, такое хорошо? что родители должны давать эту информацию. У нас не хватает терпения. У родителей, во-первых, узнать, что ребенок пережил за день. Мужей бажания в первую очередь. Ну да, он уже не отвыкли от этого. Но это нужно сразу настраивать себя на то: заводите детей, родили детей, значит, запасайтесь мешком терпения и мешком времени, который нужно уделить ребенку, чтобы узнать, так. как же разбавить эту информацию и направить, корректировать ребенка. Если мы этого не делаем, то, соответственно, ребенок я помню вот такой маленький случай такой. Шли мы как-то со своим маленьким сыном и видели по дороге, как мама ведет такого же точно такого возраста э, мальчика и этот мальчик настолько капризный вырывается кричит на е, маму ехать. бьет ногами руками и вот он только остановился и смотрит Не что, что же это такое происходит а моя свекровь очень такая мудрая женщина была она так э, к нему опускается так головой и говорит ему слушай, ты скажи, пожалуйста, что хочет этот ребенок? Что этот мальчик хочет? И этот выдал сразу малый наш розги. То есть ребенок приучен, что вот это, если он будет делать, он уже знает информацию. Вот так упираться, вот так вот настаивать на своем, ты получишь розгу. Он знал это. И поэтому сразу ответил. То есть видно сразу, как вот реакция родителей, там она, да, мама, даже не знает. Почему он упирается? Может быть, у него веская причина есть для этого. Так и она ведь не хочет запытаться. Нет, хочу. они не разговаривают. Так. Я часто вот езжу даже в транспорте. Ребенок начинает капризничать. Что-то он на своем настаивает. Вот это вот я уперся. Он говорит: я уперся. Всем своим поведением он это говорит. И тогда мама начинает его или наказывать, или кричит, или говорит Но ему. Она что какая-то да. Мама решает это просто. Посмотри, По сколько своими. людей на тебя обращают внимание. Ну-ка, перестань плакать. Ребенок, мы чему учим ребенка? Что не ему, нельзя иметь своего мнения, когда у, у, у людей другое мнение. Ломай себя. То угу. есть перестань плакать. А может ему так там где-то чешется? что он начинает вертеться и кричать, но он не может объяснить, что с ним творится. То есть узнайте, что есть такого у ребенка, что он вот уперся в одном и стоит на этом. У него есть обязательно какое-то основание для этого. Я помню, там была одна социальная реклама, когда маленькая девчонка подходит к маме, мама молчит, а она в ней потом запитує: мама, навіщо ты меня народила, если ты не хочешь со мной разговаривать? Очень правильно. Это Це... Ребенок умница. Так, Да, да. Лидия а если батькам все-таки удалось сломать в перси с, <с До яких наслідків це приводить? Вот, Мені не подобається це вот слово э, зламати. Можна я переб'ю mm -hmm. нас тут mm -hmm. є один лист, пише mm -hmm. э, тато. Mm -hmm. Допоможіть і порадьте, як нам виправити нашого впертого хлопчика. Я хочу з корінням вирвати його впертість, однак не знаю, де цей корінь, де цей корінь і чи треба його виривати? От те слово ламати, це очень неправильное слово в, в нашому лексиконі воспитання дітей. Ламати нельзя. нужно добиваться вот до причины того, это же не так трудно, узнать у ребенка в чем дело, и потом принести ему информацию как слушающему личности, имеющему уши. Рассказать ему, что если он вот будет упираться и дальше, такую, допустим, это плохо. Почему плохо рассказали? Где как плохо? И что будет последствием этого? Это очень важно нам знать. Если ребенок знает, если он будет активно настаивать после объяснения мамы и папы, что он будет только так делать и упрется в своем, то он будет наказан. Это не сломать. Это не значит ломать. Ломать это значит не слушая мнение ребенка, не разбираясь с какой фундаментом mm -hmm. этого упрямства, а просто заставлять ребенка делать что-то другое. Навязывать и свою. Да. То есть ему. мнение ребенка не учитывается. Но если ребенок понимает, что его мнение учтено, доказательства ⁇ купи мне игрушку ⁇ уже опровергнуты. Эту игрушку мы не можем купить, потому что у мамы нет денег, то не надо маме менять это мнение и сказать, теперь уже обратить внимание именно на момент его упрямства. Если ты дальше будешь упрямиться и не будешь слушать, значит, я вынуждена буду тебя наказать. То есть ребенок выбирает вот это слово «выбор», это основное в воспитании. Или это, или это, но ты выбрал. Ребенок никогда не будет настойчиво в жи по жизни идти, защищая свое мнение, если он знает, что если он это сделает, это будет плохой выбор, и он уже его испытал несколько раз. Или это было розга или это было ограничение какое-то дисциплинарное, но что-то было. Он будет учиться делать правильный выбор а ведь ребенок который упрямится вот сейчас он упрямится и его никто не слушает его его только ну как или маму он сломал или мама его сломала. Только. То есть другого метода решения проблемы нет. Угу. То есть или в одном случае потеря есть, и во втором случае потеря. Это не выход для упрямого ребенка. Нам нужно узнать причины и объяснить ребенку, что его причины не веские. А если он все равно будет настаивать на своем, это будет уже не ломать, а это будет учить. О чем говорить? А Библия? какие могут быть да. наследки вот такого ломания? Вы знаете, очень интересно, я вот недавно такую информацию узнала, очень интересную. Если мы никогда не разрешаем ребенку проявлять свое нет, то есть это как раз нам кажется, что это упрямство, свое мнение, что он не согласен угу. с этим. И мы не привыкли к этому, что ребенок такое малое, такое... Будет... свою думку. Да, у него лучше будет не заявлять о том, что у него есть свое... Да, нет. Даже часто батьки да, кто ты такие, там ты же рустый. Ты меня будешь учить. Угу, Я угу. тебе сказал, слушай, беспрекословно, авторитарный метод управления, то есть вот это вот метод сломать, как мне его сломать, приводит к тому, что если это было сделано, вот такая проблема была проявлена у мал... к маленькому ребенку, ребенок после 13 лет... 12, 13, 14 лет начинает искать среду, где он может проявить спокойно свое нет, наконец-то. И где эта среда, это интернет. Это компьютер, где он в контактах может сказать свое «нет» всему миру. И никто ему не заперечит, и не скажет мовчи. Виртуальная свобода, обманчивая свобода. Когда ребенок без всяких ограничений может делать, что хочет. Ему так это нравится, что он оттуда не может выйти. И для него уже реальный мир становится ненужным. Он живет в этом виртуальном мире. И дети попадают в прямую такую очень серьезную зависимость, компьютерную зависимость, интернетную зависимость. Даже если в семье взрослые дети, взрослые люди, и там и дети, и мужья, и жены, они не имеют права сказать «нет», они ищут зависимость потом. Они ищут эту зависимость. И Дело он может звезок. сказать «нет». И угу. вот, вот, не дай бог, это такая такая среда, как наркотики, как алкоголизм, или как интернет-зависимость. Это зависимость, от которой врачи даже не собираются и лечить. То есть ребенок останавливается в своем психическом развитии на том уровне, как он туда попал в этот виртуальный мир. Поэтому упрямство ребенка ⁇ это серьезная тема для размышления. Потому что через упрямство ребенка ребенок что-то хочет сказать, как-то заявить о себе, о своем мнении. Наша задача родительская ⁇ узнать, почему ребенок это об этом заявляет. Если это проверка... Как как мы говорим, проверка на границу. Вот тут надо устанавливать эти границы. Между прочим, маленькие дети очень любят границы. Мы думаем, что они любят полную свободу. Вот дай ребенку свободу, пусть бегает где хочет, ничего подобного. Дети хорошо воспитываются и хорошо уютно себя чувствуют, когда поставили эти границы. Вот ты это можешь, до этого дойдешь, а дальше не перейдешь. Ребенок чувствует себя уютно и спокойно. Поэтому пусть родители никогда не думают, что поставив границы ребенку, даже в этом упрямстве, в других желаниях, что они делают хуже для ребенка. Нет. Есть такой интересный библейский стих, который мне очень нравится. Это в книге притчи в 16, стихе, в 16 главе, 25 стих. «Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их – путь к смерти». То есть предупреждение Бога. Ты можешь упрямиться. Ты думаешь, что ты имеешь правильное мнение, но знай, Чтобы если ты... ты не посоветуешься с высшим авторитетом, не узнаешь конца этого пути, он может привести тебя к смерти. А это очень серьезно. Поэтому упрямство ребенка это еще один момент, явление в жизни ребенка, когда мы можем его научить быть хорошим, нормальным человеком таким уважаемым. Да, а как да, до да. впертости подлитков? Там такая сама схема, как и у маленьких детей? Да, у них тоже есть причина. Во-первых, мама никогда почему-то у подростка, мамы не папы, не разбираются, не докапываются до того, почему ребенка так тянет к сверстникам. А обычно агрессивный ребенок mm -hmm. это тот, когда его унижают в семье, не слушают его мнения, а сверстники начинают прислушиваться к нему. И ему там он может выразить Спину свое мнение, он да, не он, как как раз это момент такой подросткового возраста, когда э, есть причины, есть психологическая такая особенность развития подростков, когда им очень важно выразить свое мнение и выслушать мнение сверстников, и, может быть, эти мнения будут очень э, неважными. Мы же не знаем, У -у -у. чего он там наберется. Вот для этого и существует вот этот период детства, ведь ребенок все равно попадет в свою среду. Он попадет в среду этих подростков, имеющих отвратительное мнение. Мы не можем этого уныкнуть. Да, мы этого не избежим. Но чем ближе мы придерживаем ребенка, не имея в виду развитие его выбора, о котором мы сегодня говорили, тем хуже будет вести себя ребенок во время подросткового периода, когда он попадет в среду сверстников. Но это другая тема и очень большая тема о конформизме, о комплексе неполноценности у ребенка, который не мог, не разрешали ему сказать в семье свое нет. Це вже з підліткового віку починається, да. а, а потім ж переходить і далі, і во взрослую вже життя. Що ж, дякую вам, Лідія Дмитрівна, за дуже корисні поради сьогодні. Я рада. Шкода так мало часу, ще багато запитань так, думаю, так, нас є. Що ж, друзі? Боротьба зі сперсістю це боротьба за правильне виховання, за правильну атмосферу та середовище, в якій зростає ваша дитина. А також це боротьба за правильну поведінку дорослих, навіть тоді, коли дитина робить помилки, адже вона має на них право. Не забувайте про це. Ну що ж, Лідія Дмитрівна, зараз запрошуємо вас до молитви, щоб Господь дав нам мудрість в вихованні наших дітей, тому що ми можемо як їх зробити щасливими, так і скалічити. Милосердный и добрый Отец наш Небесный, мы благодарны Тебе за сегодняшнее размышление. В это утро мы хотим отдать свой разум Тебе, нашему Учителю дорогому, чтобы Ты научил и нас, и всех родителей наших, как правильно вести себя со своими детьми, которые хотят проявить свое мнение, которые проверяют нас, которые хотят научить нас кое-чему. Мы просим Тебя, Господи, Ты умудри каждого родителя, каждого отца и мать, бабушек и дедушек, которые общаются со своими детьми чтобы они правильно их воспитывали, чтобы открывая священное Писание, они могли искать те прекрасные пути, которые придут, приведут их детей к вечности. Господи, если мы согрешили в чем-то, прости нас и научи нас быть внимательными, мудрыми родителями. Во имя Иисуса Христа просим. Аминь. Аминь. Дякуємо за такі мудрі так. і практичні головне поради. Ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі з вами. А з вами, глядачі, ми вимушені прощатися. На все добре. Що ж, друзі, на все добре. Бажаємо вам гарного дня і зробіть щось приємне своїм близьким сьогодні. До завтра. До побачення.